вода у вас? Пуэт у нас очень дорогая. Вода. Какая? Сколько? 15 гривен. 15,48. Вода и вода, вод, вод. это по всему Это может. холодная вода, а горячая? У нас горячей воды нет, потому что у нас и котлы и индивидуальное отопление в нашем доме. Это второй вопрос. Нет, подождите, еще у меня вопрос. Скажите, пожалуйста, ваш дом стоит на э, земле частной или сельской рады? Да. рады сначала. Еще один вопрос. Скажите, пожалуйста, сколько, как у вас убираются в подъездах, как часто, какой порядок, и еще один, и территория, и еще один вопрос. Кроме квартплаты, кроме оплаты горячей и холодной воды, там, это, на содержание СББ тоже есть отдельный внесок или нет? Нет. Значит, отвечаю, отвечаю на первый вопрос. Двор или техничка, ну техничка которую вы будете нанимать, не жаль вам давать, вы на кого хоть со своих жителей будете делать, это нормально. Установите определенную зарплату, это все должно открыто быть, никаких там, но вы то И она убирает. Вот у нас три раза в неделю, в понедельник всегда пятница, она и убирает личные клетки, и придумывает территорию. Плохо работает, мы меняем. Ну, у нас вот уже четыре последних года одна работает там. Никаких проблем. Еще первый, что-то вы задали, я чуть-чуть. Значит, мы платим только это ходит, ну, 250. зарплата, да, 2,50 на за 1 квадратный метр в очередь, У вас 5 с лишним. Я ну, в два раза больше. Не нет. Вот э, как раз вот этот, как его, ну, в зарплата или плата за обслуживание дома, вот это с нее и берется зарплата ну, чиновников ваших вам избранных. То есть голова, бухгалтер, сантехник, электрик, дворник там, кого вы, консьерж. Скажіть, пожалуйста, а ваш дом построєний за кошти е, мешканців? Чи ви приватизуваний дом може взяти? Я скажу, в 90-му році дом з нами плата. Конець періоду Совєцького Союзу. Ми два під'їзди отримали будинок, му ну, від держави. Це вчителі, медики, соціальна сфера. Тобто він дістався нам не за наші гроші. Понятно. Ви купили квартиру, ви вже потрапили на це. Значит, когда вы создавали ОСББ, там, значит, ну, необходимо создать резервный фонд. Для того, чтобы через месяц уже платить за все, да? За чей счет вы создавали этот резервный фонд? Какой фонд? Резервный фонд. Там не да. только резервный, но еще и ремонтный обязательно. За чей счет вы это создавали? Какой, какой за счет, счет людей, за счет Так, Договор и жильцами, как вы заключаете или нет? Обязательно. Между ОСБП.